Здравствуйте, мои дорогие! С вами я, Любовь Часовникова. Мой вечер у камина и нумерологический прогноз на завтра, на 29 ноября, вторник, 2022 год. Ну что, у нас уже накоплено достаточно энергии, Луна уже начинает потихоньку набирать свою силу, и мы чувствуем, что нам все дела по плечу. На работе, дома, в личных отношениях. Мы можем активно заниматься спортом, делать всевозможные дела, все наши задумки ладятся, спорятся, все у нас получается. Завтрашний день будет хорош для обучения, для занятия спортом, для общения с близкими, с родными. Встречайтесь, общайтесь. День подходит просто для завязывания хороших дружеских отношений, которые впоследствии дадут обязательно хорошие плоды и хорошие результаты. А вот для финансовых дел это нейтральное такое время. Не рекомендуется делать каких-то больших глобальных покупок. От малых покупок не стоит себе отказывать в удовольствии, а вот большие нужно повременить. Эти лунные сутки положительные для общения с близкими, с родными, с людьми, которые вам очень дороги. Встречайтесь, общайтесь. Признавайтесь в любви в этот день. Это тоже очень хорошо. Итак, завтра вторник, он проходит у нас под влиянием планеты Луны Марса. Мы знаем, что это огненная планета, яркая планета с огромными силами, с амбициями. И все эти качества будут у нас завтра проявляться. Все то, что мы откладывали когда-то на потом, вот сейчас есть смысл брать и осуществлять, потому что Марс дает нам дополнительные силы, дополнительную энергию, эгоцентричность такую, и это позволит нам все то, что не получилось когда-то, сейчас, завтра начинать осуществлять. Вторник вообще по праву можно считать одним из сильнейших днем для реализации всех наших задач энергетических, свершений. Он хорош для реализации новых проектов. И даже если у вас возникают какие-то внезапные, новые, глобальные вещи, вы тоже можете смело начинать заниматься ими завтра. Конечно, даже если мы обладаем недюжинной силой и энергией, не очень интересно выполнять порой рутинную, какую-то скучную работу, поэтому вы вот то, что не очень лежит к душе, перенесите на вторую половину дня. Там это как-то пройдет все по накатанному. А вначале беритесь на то, что вот в вас вселяет вдохновение и то, что вам особенно хочется сделать. Сделайте быстро, сделайте отлично. Общаясь сегодня с окружающими, будьте осторожны. Возможно, их энергетический потенциал под воздействием Марса будет сегодня несколько агрессивным. Возможно, какие-то ссоры, недопонимания друг друга. Будьте тактичны. Ведь вы же знаете, что такое может быть. То есть принцип предупрежден, значит вооружен. Вот для вас очень хорош. Сегодня день хорош для устройства на работу, особенно если работа связана с огнем, с какими-то решительными действиями, там пожарные, спасатели, экстремальные службы медицинские, это столевары и прочие аналогичные службы, вот прям этот день завтрашний для вас. Ну и если идете устраиваться на работу, чтобы в вашем арсенале, в костюме, в одежде где-то хотя бы проблески красного цвета были, чтобы Марс вас видел, чувствовал. Сегодняшний день благоприятен для похода в парикмахерскую. Вы можете поменять свой имидж, можете подстричься. День настолько полон энергии, что все будет хорошо и благоприятно и для вашего имиджа, и для ваших волос. Посещение косметолога сегодня тоже хорошо. Процедура будет на пользу. Занятия спортом, пожалуйста. Особенно те, кто долго никак не мог отважиться пойти в спортзал. Сегодня самое то начать. Берем и вперед, вперед, вперед. В спортивный зал за здоровьем. Сегодня такой день, который дает возможность нам не быть привязанным особенно к каким-то диетическим моментам. Метаболизм настолько у нас высок, что все хорошо перерабатывается, и риск наработать лишний вес у нас минимален. То есть в пищу подойдут и мясо, и острые приправы, и даже полакомиться вкусненьким кусочком торта завтра не возбраняется. Я желаю вам во вторник, чтобы все у вас вместе с Марсом проигралось вот так. Пока-пока.